Метельный свист, Свист? привычным ухом. Сос. А потом опять снова слушать законный свист и задремать до самого Идиот. Неплохо, да? Это первый куплет. Сколько идет съемка? А, можно вот это подкинуть дров, пижаму запахнуть Хорошо, и идет. задремать до 22 самого секунды. рассвета. Да, 2 секунды. 22. То есть прям начиная с прыжка. Да. В декабре не каждый день. В декабре. Дай посмотреть. У нас вот есть. Ну, качество съемки. Ну да, все. Ну, неплохо. Ну, дай посмотреть. Олег, давай. Красиво. Давай, вырубай. Слушай, правда красиво. Дай заценим.